Эта клетка, ребята, я понимаю, что эта клетка не для попугая, но специально взяли клетку такую, чтобы ему хорошо было, чтобы он тренировался лапами, вставать на палочку вот эту, и чтобы махать крыльями ему было удобно. Потому что ту клетку, которая надо, он купит в Киеве уже, когда приедет. Он купит красивую, большую такую высокую клетку, как для попугая, чтобы он так полетать мог туда-сюда. Поняли? Эта клетка временная, она не на постоянно, пока он подрастает. Чтобы он мог ходить, махать крыльями. Чтобы удобно, чтобы он не сидел в темноте. Ему тоже надо свет, потому что попугай, если постоянно в темноте, им свет не попадает. Вот этот. Поняли? Надо, чтобы дневной свет, чтобы витамин D был ему попадал. А ему хорошо так гляньте. Пойдем сюда он начинает уже чирикать, так красиво. Да не будет он так кричать, он маленький, просто он не может. Да он не мерз на хлеб, он уже нормальный, там у него полотенце под низом. Там у него ну, нормально, там холодно. Он уже оперяется. Вот тайгак его, да, блядь, не гнив, кто такой, блядь. 11 рот, ребята. И вот этот подоконник, он теплый. Вот этот подоконник, где он стоит, он теплый. Там снизу батарея, и вот эта вся плита, она тепленькая, нагревается. Ну, ребята, а как раз на лампа, ну, уже вторую неделю у нас красная лампа. Ему хорошо, там тепло в комнате, там теплые полы включены, очень тепло в кухне. Эко лампа. Нам эко лампа. 24 градуса быть. а там больше. А где Томасик? Но он подрастает уже, да, Коль? Да, подрастает. Коля обиделся. Обиделся, что сказал это тарелки поснимать. Я больше попугая показывать не буду. А больше не А в Ютубі. Тоже не буду показувати. А як же ти не будеш показувати, а як воно буде в квартирі? А мені не нужны совіти. Дурацькі совети мені не потрібні. Розберусь без вас, що мені робити, поколе. А кіт лапу не засуне туди, куль клітку? Не знаю. Купіть собі кота, попугая, хто там спрашує, і засуньте його. І побачите, засуне лапу чи не засуне. Віка в мене куриці нема. Куриця. Хотів прочитати коментарі, ну ладно, не буду. Пишуть, що як, Це щось за новості, що попугай не покаже. Виграв. Не. Виграли, так, 5-3. Сам, сам вел нам покаже попугай. Сам вел не покаже, попугай буде в Києві. Та я буду показувати. Я тоже буду в Киеве буду приезжать снимать попугай. Мне просто бесят дурацкие дебильные питання, понимаете? Не клетка так, на для не для попугаев. Ну, а для чего, блядь, клетка? Для чего? Для корови, клетка, чи що? Ніче, що клетка продається в зоомагазині и написано для средних пород в ней Ні, нічого, це що, для козы, блядь, клетку купили, чи що? Я не могу понять. Ну, що це за дебільні питання? Для короля, для ну, Для того, что для чего это клетка? Это время. Ну, я, я не могу понять, что, что, что ты кажется, клетка не для попой. Для кого? Она для морской свинки клетка? Нет, я не знаю для чего, но это временно клетка, мне все равно. Все равно, что ты купишь другу, правильно? Ну так при а я... этом уже сто раз им сказал, что я куплю другу. Какая им разница? Купляй клетку, какую я хочу. Хай куплять и и куплять коробки, клетки, гнезда строить, что хочешь делать. Гнезда строить. Клетка для Коли. Хриниз ну, точно. <ріст> Та ну знаєте, як задав, будет совєти, когда лізуть? Одне, ой, я що писали? Украли, блядь, попугая. Він здохне, що вони делають? Боже, шприцом в рот. Та всі так кормлять шприцом, шприцом в рот. І тут хозяїн говорить. У него была такая конюля длинная, говорит, я ему прям в зуб, говорит, ну вы кормите со шприца, говорит. Он еще был маленький, говорит, со всеми вот так, чтобы долго не мучиться, говорит, такая штучка, специально засовывает туда и прям заливает ему эту херню, холку, поняли? Ну, я так не могу, мне так жалко. Он со шприца прекрасно есть. У меня со шприца так хорошо.